Добрий ранок всім. Сьогодні в нас, як завжди, рибалка. Але рибалка незвичайна. Поїдемо на крупну рибу. Може щось зловимо. Підготовується вже добре. Наживка є, все є. Зараз приїхав до місцевого, візьму автомобіль, бо тому що туди назад на машині їхати. І поїдемо, будемо пробувати. Може щось зловимо, а може й ну, і ні. Ну нічого, то прокатаємось. Ну что, поехали. С Богом. Ну что, уважаемые, выезд на Палтуса. Все улыбнитесь, да -да -да. все тут. Все на связи. Это для, для Максика, канальчика. Едем, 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 едем в далекие края. Рыб, наживка есть, настроение есть, боевое. И Осталось найти, ка да. Катер да. с рыбой. Чтоб не уехать без улова. Вон там вот мы обычно селедку ловим. Не селедку, эту. Сайду. Там сзади Сашко сидит. То и вообще рекорд вытягали. По 2-3 штуки на месяц. Ну что, то я вырежу, то я вырежу. Нормальный расход. Да, ну дорога узкая. Ах, это гора. Блин, камера не передает всех. Да, вообще ни одна. Даже то, что на прошке снимал, все равно.

помыть да? Да, ой, рыбку не задави, да? Да, да, да. Это, короче, дядька показал, это бежачий полицейский, и здесь за ним справа место. Тут. А, вот это? Ну шо, первый закидон. Макса лиска весь, а, ты будешь такая. посмотрим что она принесет в сегодняшний день может повезет по прогнозам клев хороший хотя ветерок такой в берег так бежим снимать перша поклевочка О, О -о шо у нас тут а ну снимай парикель. карась Стоп. нет, это у нас треска. А ну, сни снимай нахуй, ебать, Пучок, тихо? Так, рибалка закончилась, підсумок рибалки штук 6 тріски, одна скумбрія, палтус не попався. Піднялася хвиля, дощ пішов, у горах взагалі сніг Короче, Холодно було. Поїхали додому. Зараз поїду, поставлю, віддам машину Габріелю. Будемо, мабуть, жарити рибу. Там мене трохи Вова поснімав, у нас. Я думав, я оператор не дуже, Ну, Вова ще кращий. поэтому телефоны мы больше не доверяем. Все, до новых встреч.